Добрый день, уважаемые зрители. Сегодня у нас 19 июня 2021 год. В 16 часов 45 минут будет сирена, которая будет повещать нас о первых выстрелах войны 1992 года. Давайте немножечко посмотрим, что тут у моего знакомого. Вот дерево, как оно было когда-то в аварийном состоянии, оно так и осталось. Здесь у кого-то, я вижу, роза есть. Цветет что-то ту по сторону Панфилова. Уважаемый мой зритель, я хочу немножечко так извиниться. Я когда шел по улице Ленина и показывал вам, помните, до ДК Ткаченко, там немножечко, ну, некорректно выразился. Значит, это был духовой оркестр, как помню, выступал у нас в крепости. Так, немножечко расскажу, что там еще происходило. Еще есть около 4 минут. К нам подошел знакомый, Андрей его зовут, ел попкорн. И нам говорит, я не могу здороваться, у меня траур. А что случилось? У меня умерла девушка. Ну, на что мы спросили, а вот она ушла, и ты пришел, значит, на концерт. Ну, он, значит, я весь в черном. Ну, а где ты весь в черном? Он, значит, открыл, значит, свою мастерку нам показывает, что под ней, а там черная майка и какая-то, ну, какой-то рисунок был. Ну, в общем, разные у нас есть люди в Бендерах. Я все-таки отснял, когда, значит, этот материал, который вы видели до ДК Ткаченко. Кстати, большое спасибо за то, что мне прислали фотографию, где раньше стоял памятник ДК Ткаченко до 1967 или 69 года. Он стоял напротив вокзала Бендеры 1, где магазин железнодорожников был, если вы помните, те, кто давно не был в городе. Так, ну я так вижу по этому еще около 2 минут. Ну что еще происходило на этом фестивале? Я, значит, подхожу к ДК Ткаченко, и мне говорят, состоится он в выставочном павильоне. Ну, я, значит, пошел в выставочный павильон, и так себе думаю, так, если Бендеры сейчас будут, то как бы запись Бендер у меня есть, ладно, я часть номеров пропущу, но мне главное было Каменка и юридический институт МВД. Значит, закончили наши Бендеры свою программу. Вышел Иванченко в маске, все были без маски, говорит, у нас все-таки карантин, давайте мы станем, значит, стулья в шахматном, как шахматная доска, и будем соблюдать карантин. Он только ушел, я тоже одел маску. Тут около меня женщина, видать, курировала Каменку из управления культуры ихнего. Мне говорит, да снимите вы эту маску, зачем она нужна? Ну вот так вот мы соблюдаем карантин. Так, я, наверное, буду сейчас молчать, потому что начнется сирена. Итак, давайте все-таки внимание на экран. Я в сторону центра направляю сейчас камеру. Уже в следующем году я сниму где-то в центре, потому что сегодня у нас суббота и как бы выходная суббота, я никуда не выходил. Смотрим.
Может быть, дождь пойдет. Где-то идет дождь, слышите? Или это ветер? Неужели дождь пойдет? А? Ага. Действительно дождь пошел. Бывает же так. Да, вот как раз перед сиреной, если она будет еще. Да должна быть, должна. Это была сирена, но дождь начался и так еле-еле слышна она, да? Была, ну, я думаю, там слышно будет на видео. Идет дождь, то ли вам еще может дождичка чуть-чуть показать, а? Давайте вот в ту сторону я так. Да, дождь, наверное, все-таки затяжной. Надо ж так. Начало сирены и дождь.